Таким образом, у нас сейчас с вами на нашем CentOS, на нашей Linux-машине крутится сразу 3 сервера. Это сервер 1С, это сервер SUBD и это веб-сервер. В данном случае Apache. То есть сейчас вы наглядно увидели, что вся эта система с 1С, с ее клиент-серверной архитектурой может работать не только на Windows, но и на Linux. Работать она будет более стабильно, более быстро и будет менее требовательна к ресурсам. Но повышает, конечно, квалификацию администратора, который работает на Linux. Вот. И еще один есть недостаток 1С, который работает на Linux. Вот. Он имеет ряд определенных ограничений по сравнению с тем сервером 1С, который работает на Windows. Вот мы с вами можем почитать то, что сервер, который крутится на Linux, не может быть подключен и взаимодействовать с Microsoft SQL сервером. То есть он может взаимодействовать с IBM DB2, с Postgres, с Oracle, но не может с Microsoft. Потом он не может взаимодействовать с COM-объектами. Можете спросить у разработчиков конфигурации вашей, если она у вас не типовая, допустим, насколько это критично. Спросить, нужны ли вам COM-объекты и будут ли пользователи нормально работать без них. А также недоступна функциональность объекта интернет-соединения. Тоже надо узнать у разработчиков, насколько это критично и важно. То есть есть некоторые ограничения, если в вашем случае они не критичны и вы не боитесь работать на Linux, то советую вам, если как бы вы не выбираете в качестве вашей SUBD основной Microsoft SQL сервер, то рекомендую вам работать на Linux. Так, что еще можно сказать? Да, в принципе, все. Теперь давайте перейдем к отказоустойчивому кластеру серверов 1С и к балансировке нагрузки перейдем. Значит, что это такое? Вот смотрите, у нас сейчас с вами есть два сервера. Два сервера 1С. Один сервер 1С крутится на Linux, а второй на Windows. Можно сделать так, чтобы вот эти вот два сервера друг друга дублировали. То есть, если вдруг падает один сервер, его подхватывал второй. Если вдруг падает вот этот вот сервер, его подхватывает вот это вот. То есть происходит некая отказоустойчивость. Два сервера работают и компенсируют друг друга. Для того, чтобы нам вот это вот проверить, нам наш SUBD, Postgres, вот эту систему управления базами данных, нужно вынести на третью машину, на совершенно независимую, чтобы мы это могли видеть. Потому что вы понимаете, если у нас крутится SUBD, допустим, на Linux машине, и она у нас как бы падает, то Windows машина не сможет как бы реализовать свою функцию, потому что не будет доступа к SUBD. Наша SUBD должна быть абсолютно абстрагированной и находиться на какой-то независимой машине. Для этого мы сейчас с вами установим еще один Linux. И на этот Linux мы с вами поставим SUBD. И сделаем как бы одну базу на вот этой вот новой SUBD, доступной для вот этого и для вот этого сервера. То есть она будет общей для двух вот этих вот серверов. У нас сейчас как бы у этого своя SUBD, у этого своя. Мы сейчас поставим еще один Linux и сделаем для них отдельную независимую SUBD.
Для этого, поскольку оперативной памяти уже недостаточно, я сейчас погашу вот эту вот машину и ограничу ей память. Память 512 мегабайт дам. Как выключить? Команда halt. Выключает ваш Linux. Вот мы видим, что она выключена. Значит, параметры. Дам ей 512 мегабайт. И сейчас сделаю еще одну, точно такую же виртуальную машину, которую мы сейчас с вами назовем хранилище на Linux. PostgreSQL. То есть это у нас будет точно такая же CentOS, точно такой же Linux, на котором будет крутиться отдельная СУБД. Общая для вот этих вот двух серверов. Сохраняем ее. В данном случае я сохраняю на диске D. Виртуальная машина Hyper-V. Тут в эту папочку. И, допустим, CentOS 2. Сейчас я ей дам на время установки, дам 1024 гигабайта. А потом уже, когда будем работать, я ей дам поменьше. Потому что мне тогда не хватит просто памяти на физической машине, чтобы вот эти вот все виртуалки работали. Процесс установки систем показывать не буду, чтобы не занимать ваше время. Потому что он в точности такой же, как и мы делали уже. И уже тогда вернусь, когда приступлю к конфигурации. Итак, значит, логин root. Пароль такой же, то есть сделал, как и был. Значит, теперь определяем наш IP-адрес. Смотрим, как он его определил. Видим, что 0.65. Подключаемся через пути, делаем ему новый. Сессию делаем хран на Linux, хранилище. Так, все, консоль нам больше не нужна. Работаем через пути. Теперь переходим к настройке сетевого интерфейса. Скопируем, вставим. Нету нано, надо опять поставить нано. Не будем поднимать тоже NetBIOS. Нет необходимости, в принципе. И давайте не будем настраивать сетевой интерфейс для экономии времени. У нас будет работать по DHCP. Linux давайте выключим. IP-tables мы остановим. Можно скопировать две команды, они по очереди отработают. В принципе, все. Теперь остается нам сюда поставить PostgreSQL. Точно так же, как мы делали на тот Windows. Сервер 1С нам не нужен.
Делаем тут папочку install. И туда уже грузим наш ранее скачанный дистрибутив. Напишем cd install, vim install, устанавливать все RPM пакеты. Устанавливается у нас. Установка завершена. Теперь переходим к инициализации кластера. Значит, не забываем обязательно выполнить вот это вот переключение локали консоли при инициализации. Выполняем инициализацию. Так, инициализация вроде бы выполнена. Определяем пользователя. Так, сначала сейчас запускаем. Так, запустили. Теперь определяем пользователя. Так, проинициализировали. Нам остается только настроить параметры аутентификации. Там, где написано для всех хостов, мы меняем на MD5. Сохраняем и перезапускаем. И добавляем ее в автозагрузку. Теперь мы можем на нашей Windows машине через консоль уже добавить наш третий сервер. Пишем IP-адрес наш. Так, у нас хост, а это имя пишем. Пароль пишем и тот же пароль, который мы задавали при инициализации кластера. Все, нажимаем кнопочку ОК. Все, вот хранить наш Linux. Ну, фактически все. Хранилище мы с вами поставили. Теперь можно переходить к отказоустойчивой кластеризации. Единственное, нам с вами нужно включить вот этот Linux Serve, потому что мы его выключили. По крайней мере, это надо мне. Сейчас я покажу. Надо погасить, чтобы можно было поменять количество оперативной памяти. Я на время установки ему давал гиг. Но уже сейчас, когда мы это все проинсталлировали для работы, для нашей тестовой, мы задаем 512 и хватит. И вот это у нас тоже на 512. Теперь мы можем стартануть сразу две этих машины и уже с ними работать.